Так, идем сюда, будем сейчас рассказывать. Вся зарядочка. О. Всем привет! Сегодня наша команда... Сегодня наше включение начинается сразу С Ольги. с Ольги. А видели этот комментарий где-то? Наталья прям бесит. Наше путешествие начинается с Натальи. Наталья, начинай. Сегодня наша команда находится в поселке Ольга. Здесь не так уж много достопримечательностей. Но мы их нашли. Мы решили посетить достопримечательности Ольгинского Района. да. И основной нашей точкой будет остров Чихачева. Но не основной. В смысле, Сегодня. мы решили сегодня. И эко вот это вот... Яр. Нет, какое-то там место. Мы Все, едем на Яр. Этнопарк. А там сегодня будет проходить этнический фестиваль. И поэтому мы решили, тоже его посетить, так сказать, проникнуться духом вот этих коренных народов Приморского края. Мы даже не знаем, Там не кто. только приморского, там коренные народы мира будут даже. Там еще и мира народы будут. Будет очень вообще. много мастер-классов, лекций, познавательных экскурсий. Ну, там, да, должно быть интересно. Не добавить нечего. И вот сюда. Там даже какой-то, ты знаешь, типа парковка катеров. Можно пока у мужиков спросить, кто бы мог отвезти на нижнюю. Так, ну у нас очередные сборы. Мы как будто на неделю собираемся. Постоянно собираемся. Ну, еще бы саму этот поставил, да, чтобы его запрыгало. А, там, ну ладно, чехол. Ау, там еще были штуки. Ну, наконец-то мы готовы отчаливать. Сколько прошло минут? 25 минут. 25 минут до сбора. 25 минут это нормально. Вы вылей воду из своих тапок сначала, прежде чем заходить. Утонем? Да, прежде чем заходить в дом, вылей воду. Да сейчас, смотри, надо разберемся. Надо же на крейсер выйти. А где он? А где? С этого когда мы ходили? Нам куда выходить? Где глиссер? Куда выходить? Вот сюда. Тебе, скорее всего, надо вот сюда сесть. Вот так, да? Нет, вот можешь жопой сюда. Не, так мы точно, Димон, не выйдем. Почему? А? Так? Сейчас мотор прогреется, просто я пойду. Хорошо. Душит тебя? Да. Он поднимает мои щеки. Все начиналось с обычной мечты. Бросить дела и оказаться с горизонтом, чтобы тихонечко без суеты ехать куда-то и мир узнавать экспромтом. Сотни маршрутов, десятки дорог. Перебирал, но как-то все без успеха, пока наконец понять не смог. Я на востоке, а значит на запад нужно ехать вслед за солнцем на попутках. Это не страшно, нет, это не жутко, нет. Вслед за солнцем на попутках. Только представь себе, только представь на минутку, что ты вслед за солнцем на попутках. Это не страшно, нет, это не жутко, нет. Вслед за солнцем на попутках. Только представь себе, только представь на минутку. Только зачем красоты нужны, если не можешь ими с кем-то поделиться и перебирай реальностью сны? Я стал попутчиков искать, вглядываясь в лица, сотни знакомых, десятки друзей.
Но где взять таких, чтоб в заднице факела, в черепе пуля? И вот, наконец, судьба свела с ней такой же безумной, свободной в начале июля. Так, все, мы десантировались. Нам повезло, не было волны. Здесь очень каменистый пляж. Сейчас привяжем лодку на всякий случай, чтобы ее не удуло. И будем двигаться вон туда наверх. Итак, первая достопримечательность, на которую мы приехали, десантировались на лодке, это остров Чихачева с одноименным маяком Чихачева. Малоизвестное место. Даже найди лесом было всего 2 человека. Вслед за солнцем на попутках. Это не страшно, нет, это не жутко, нет. Вслед за солнцем на попутках. Только представь себе, только представь на минутку, что ты вслед за солнцем на попутках. Это не страшно, нет, это не жутко, нет. Вслед за солнцем на попутках. Только представь себе, только представь на минутку. Димон тут еще это паучков раскладывает влево-вправо. Так, ребята, короче, этот видос будет просто пушка-бомба. Бомба вообще. Подписывайтесь, рекомендуйте. Вот, стараемся для вас. О, вообще дорога пошла. А мы могли бы купаться на море в это время. Пошла к лодкам. Цвет обалденный. Как будто где-то в Мальдивах, правда? Вообще. Приморские Мальдивы. Не уезжайте далеко. Я вообще не понимаю людей, кто уезжает с Приморского края. Вау! Офигеть! Вообще крутяк. Дима, ты поснимал? Все, снимай. Нет, так вот. Там корабля Голубая лагуна, посмотрите. Вы видите? Просто офигенно. А облака какие красивые. А вообще хорошо. все красиво. Все Жарко. хорошо, главное, чтобы лодка не лопнула. Да. Ты пугала нас. Вообще тут пес. Малинка. Вот там маяк. Вот он. Вот он, красавец. Маяк. А, вообще. Блин, какие красивые камни. Димон, а что там? Что там? Там красиво. Да? Красивее, чем везде до этого. Ух ты ж, о, мама дорогая. А у него трещина. Я там стоял. О-хо-хо. Там это король мира? Я видел океан, и пусть зовется тихий, его волна обман, его объем великий. Я видел острова, там бухты за горами. Не подобрать слова, не поменять местами. Приснился этой ночью бескрайний кораблей поток, и небо низко очень. Узнал тебя в дальний восток. Куда летят самолеты, куда? И сколько времени осталось нам? Куда бегут за годами года? Я поделю небо пополам.
пополам. Небо пополам. Небо. Небо пополам. Небо. Небо пополам. Небо пополам. Небо пополам. Ой, ого. Во, вот себе. Снится этой ночью бескрайний кораблей поток, и небо низко очень. Узнал тебя дальний восток. Куда летят самолеты, куда? И сколько времени осталось нам? Куда бегут за годами года? Я поделю небо пополам. Блин, капец, тут вообще очень страшно. Высота, мало того, что тут высота пятиэтажки, наверное. Ну ладно, не пятиэтажки, может быть четырехэтажки или трехэтажки. И тут еще до моря. Офигеть, сколько вниз. И кажется, эта вся высота сразу ощущается. Обалдеть. Спасибо. Дух захватывает. Мы на острове. Это материк, а это остров. Вообще класс. Очень красиво. Ого! Ну да, здесь вообще, конечно, просто невероятно красиво. Блин, место, конечно, экстремальное, я бы сказал. Особенно спускаться здесь отдельное удовольствие. Это лестница, вот по которой я спускаюсь. Вон та лестница. Каждый следующий шаг может послужить обвалу. Все, почти что. Сейчас самое страшное это вот это. Разворачивайся лицом. Зачем? Димон, я ж дом строила. На такой лестнице, только кривой. Нажимай. Димон, вот ты был на скольких маяках? На многих. Какой самый красивый? Балюзяк? Или в Рудной пристани? В Рудной пристани что там? Нет, Рудной пристани. Вот этот самый красивый. Я у Димки спрашивал, ну вот он на многих маяках был. Какой красивый? Здесь живописно. Еще мне понравился маяк. Неприметный. Какой последний ты выкладывала? Опричник. Опричник. Вот, мне он тоже очень понравился. Ну вот мне как будто бы вот Балюзяк с определенного ракурса. И, наверное, вот этот вот. Мне еще Вамгу понравился, который тоже красивый. Вамгу очень хороший смотритель. Нам он очень понравился. Он нам рассказал много интересного. Посетили мы маяк Чихачева на острове Чихачева. Нам тут все очень понравилось. Очень красивые виды. Все, двигаемся назад. Нам нужно спасать лодку. Все, отчаливаем. Покупались в прозрачном море. Посмотрели прекрасный маяк, покушали и все, отчаливаем. Как-то мы уютнее сидели, просто всем места хватало. Выгрузка. И ты тут намочила? Да не, немножко надо машину. Все, приехали. Эвакуация.
можно вот Проехали. вещи скидывать здесь. Мы пока это... Ну, тут, давайте все скидаем. Мы пока будем все это Ага. затягивать. Подписываемся на канал. Также наш шоу, а также на насос. Дамы и господа, добро пожаловать в Ольгу! Главная площадь. Здесь, кстати, поменялось, между прочим. А можно сделать вставку? Флэшбэк. Мы здесь были с Натуси, с маленькой-маленькой, лет 20 был. В 20-м году мы здесь были. Снимали еще на твой квадрокоптер. Он еще был жив. А Натуся была совсем маленькая. И здесь все поменялось. И здесь стало красиво. Что-то тоже было. Здесь Лена... Помойка была какая-то. Нет. Да? Нет. Здесь Лена... Здесь На- мусорка стоял. Мусорки стояли, да. И Лена тут колесо делала на фоне Лена- мусорок? Да. То ли Чувак Фотку сделал? сделал. Молодец. Потом Ленина на фоне церкви? Да. Сделал, конечно. Скинешь мне потом? Ну вот смотри, как зато красиво смотрится. А мне нравится, смотри. Прям вообще классно. Мы находимся на снежной долине в поселке Ольга. Этот снег — это мраморная крошка, неликвидная какая-то, бракованная, которую выбрасывали здесь при добыче, ее добывали, а сюда вот скидывали вот все, что у него не пригодилось. Ну, аж глаза слезятся от солнца, отражается белое вот это вот все великолепие. Так, мы приехали в этнопарк. Савая ментиве, сунду было сиденья мы галайте. Сегодня вас ждут мастер-классы, где каждый сможет почувствовать себя творцом. Танцы, в которых оживает душа удугейского народа. Обряды, что соединяет нас с природой. И, конечно, уха и свежего лосося, та самая, что варили наши предки. мы теперь здоровы. Мы теперь здоровы. Какое место? Это вот устье реки, возле которого фестиваль проходит. Место вот такой, обрывистый берег. И для кемпинга площадочка небольшая. Серега там по лесу идет, грибы собирает. Насобирали грибочков чуть-чуть. Мал-мал. Довезите, пожалуйста. Это и все? Нет, там еще вон в ногах. Пишет, Сережа пишет спич. Специально для шортсов, для наших, для клипов в ВК. Подписывайтесь на ВК. А тем временем мы прибыли к мысу Четырех скал. Но нам еще предстоит лесная дорога. В прошлый раз
Мы сюда шли пешком. В этот раз Серега планирует заехать туда. Посмотрим, что из этого получится. Вообще прекрасно. Ну все. Все понятно. Все-таки мы уговорили Сергея не издеваться над машиной, над Наташиными нервами, поставить машину вон там и дальше идти пешком. Тут ровно. Дальше ровно. Без бугров. Совмещаем приятное с полезным. Идем и собираем грибы. Я бы сказал, приятное с приятным совмещаем. С полезным. Полезным это прогулка по лесу. Полезная прогулка. Приятное, что полезное. Приятная прогулка. Полезные грибочки. Красивый гриб. О, какой классный. Вот это класс. Прям такой свежачок. Диман, Вот он, красавчик. Убийство! Как трансформаторная будка трещит. Он ей ногу отгрыз. Что, отгрыз ногу и улетел, все? Растрещалась, как счетчик Гейгера тут. Мы уже начали чуть-чуть впечатляться, мы опять в туман пришли. Вон он, вон там. Мыс уже чуть-чуть видать. Все впечатляются. Пока только через камеру. Но сейчас пойдем впечатляться глазами. Ага. Да. Да. Не упади только, пожалуйста. Ай, Дмитрий, аккуратно. Ага. Какое красивое море! Какого оно красивого цвета! Почему оно такое синее? По идее, спуск должен быть вот в эту бухту. Вон та. Смотри, какая она какая-то красивая, да? О, мы чуть-чуть видим мыс. Общий вид полуострова, мыса этого. А вот кто это тут у нас? Ой, девочки там стоят, нас на GoPro-шку снимают. Как будто нас видно тут. Ну, в общем, мы находимся на мысе 4 скал.
Наверное, хотелось бы сказать, что это место с картинки на календарях. По вот этой вот достопримечательности можно сразу определить, что это Приморский край. Короче, место очень популярное, очень доступное. Доехал до Тимофеевки, там потом по карте доехал до леса до этого на любом автомобиле. Ну а там уже по желанию, у кого помощнее машина, можно чуть повыше подняться, чтобы меньше идти. Кто-то вообще бросает внизу тачки и идет. Я думаю, от места, где машину оставить, там 20 минут таким средним шагом. Также здесь находится, вот там за моей спиной, дальше идет бухта, там молящаяся королева, в которую мы пойдем. Сейчас ребята вернутся. Они, короче, решили спуститься вниз, туда, к скалам. Вот. Но, мне кажется, вид сверху более потрясающий, чем снизу. Но я, короче, решил остаться, не идти. Аккуратно. Мне кажется, вообще камера не передает. Ой, там такие гротики, смотри. О, нифига какой классный. Надо забрать его в коллекцию с этого места. Очень красивый. Пятнистый. Он не мокрый? Нет. О, как будто Прикольный, мокрый. да? А вот пятнистый. Чтобы понять всю масштабность картинки, вон там идет Димон, Катя и Натаха. И вот как это все, насколько это все большое. Ну что, команда горных козлов готовы? Ну, я не знаю. Ну давай. Там круто. Там скала вот эта вот из-под низу такая. Просто... Да, и она такая, еще мы туда зашли, да, она такая сверху нависает. Мы там покупались. Там шумочек такой классный, мы там еще покупались. Тут 3 туриста вот так вот ходят. Конечно, они не по дороге идут, а вот по разным краям. Потому что тут грибы. Это вообще что это? Вот такой огромный. Ого! Видал? Давайте тогда выбирать самые целые. Да. Ну мы потом их разберем. Вот это как будто вот этот... Не, а, они нормально, они все нормально. В общем, дорога, по которой мы решили прогуляться, ни к чему нас не привела. И мы решили поехать по другой дороге, которую присмотрели по снимкам со спутника. Вот, но зато мы насобирали очень много грибов. Очень много грибов. Не знаю. Выдвигаемся на Кикур, молящаяся королева. Очень много машин здесь, очень много. Очень много машин, все Очень много людей здесь. все хотят посмотреть на молящуюся королеву, да. Ой, и тут даже пункт Галберис открыли. Это нельзя пройти мимо, это никак нельзя. Это надо. Это что это? А это просто что это? Обалдеть, давай рука. Офигеть. Легкий спуск. Белая церковь на минималках. Перекусим, а потом походим, погуляем, еще туда погуляем. Кекур, молящаяся королева. Он находится с обратной стороны мыса 4 скал. Добраться до него нужно
выехать с дороги, где вы заезжали на 4 скалы, повернуть налево и потом еще раз повернуть налево через какой-то промежуток времени. Очень живописный пляж. На самом пляжу еще один есть Кикур, который находится на суше. У него нет названия, но он довольно симпатичный такой. А еще здесь есть в конце пляжа чертовы ворота. Сейчас И мы направляемся именно туда. Пополам, с тобой тут и там, растворяйся во мне. Дым пополам, с тобой тут и там, растворяйся во мне. Дым пополам, мы с тобой тут и там, растворяйся во мне, позволяя себе сдерживала задержанное дыхание. Холодный воздух, прозрачный как вода, вдыхай глубже. Нет, не твоя вина, что я в конце пути стою совсем одна. Все, о чем я прошу, давай разделим пополам. Скала, чертовы ворота. Смотри, там этот камень может отвалиться. Дым пополам, мы с тобой тут и там, растворяйся во мне. Теперь я, Тарас, тебя понимаю, почему вы любите это место и почему вы сюда приходите. Приезжаете. Посетили мы достопримечательность чертовы ворота. Спасибо за наводку, очень хорошее место, мы там поныряли с удовольствием, вообще красота какая. Ну и посмотрели достопримечательности, Молящую королеву и чертовы ворота. Чертовы ворота, Молящая королева. Пляж, вообще красота. Так, ну что, вот и подошел к концу наш уикенд. Очень много всего удалось нам посетить. Много где побывали. Много кого встретили. Таков был план. Таков путь. Вот тепло, море красивое, теплое. Какая прелесть. А чтобы раньше увидеть те места, где мы бываем, вам надо подписаться на ВК-сообщество, на телеграм-канал на наш. Там актуальная информация. Фоточки мы выкладываем практически сразу после посещения достопримечательностей. Видосики там периодически появляются коротенькие. Вот, подписывайтесь на ВК-сообщество, телеграм-канал. Ну а также на наш YouTube-канал подписывайтесь, Рутуб-канал, ВК-видео. Всем до скорого. Пока-пока.